Если у вашего ребенка вдруг начался кашель грубый, лающий, изменился голос, осиплость голоса, ребенок не может говорить, может быть началом крупа, ложного крупа или истинного крупа, который возникает при ларингоспазме. Если у вас дома есть ингалятор, то необходимо сделать ингаляцию. Ингаляцию обычно делают с препаратом пульмикорд или дексаметазон. Если ребенок старше года, то можно сделать ингаляцию с пульмикортом дозировкой 0,5 мг на 1 мл, 1 мл пульмикорта на 1 мл физраствора. Если есть дексаметазон, то 1 ампула дексаметазона 1 мл на 2 мл физраствора дышим в течение 5 минут. В данном случае ингаляция показана, нежели противопоказана. То есть таким образом вы можете спасти жизнь своему ребенку.